Дорогі колеги, прошу уваги. Починаємо після матчу прес-конференцію і наш рість зразу з перенарожним сьогоднішнього матчу. Юрій Миколаївич Вернедуб, Він прокоментує сьогоднішню зустріч і навколо футбольну, яка очікувала в дебюті цього матчу, скажімо так. Прошу, Юрій Миколайович. Я можу сказати, це добре. Кубок состоит из двух игр. Как мы знаем, это надо домашний и выездной. На выезде мы добыли победу. Главное, тоже не пропустили. Поэтому будем ждать повторную игру у себя. Запорожье на следующий день. Поэтому шансы, я думаю, у нас чуть побольше. Хотя, я скажу, команда мне очень понравилась, Александрия. Хорошая команда. Не зря она находится на первом месте в первой лиге. с 9 игр все 9 победила. Поэтому мы прекрасно знали, что команда хорошая. Я рад, что все-таки достучался до своих ребят и сумел все-таки психологически настроить. Да, было много брака, было много не того, что не нужно сегодня на поле, я имею в виду в игровом плане. Но ребята выстояли, забили гол, честь и хвала им. Плюс то событие, которое пришло, что мы приехали с 30 минут, это такое портс-мажор, можно сказать. Ну, ничего не поделаешь. Жизнь продолжается. Самое важное, что они смогли из этой ситуации выйти сухими зубами. Дякую дуже ваше запитання. Що... Чи, чи що? не здається, що після пропущеного голу команда дещо розслабилась, чи не поплатила в кінці матчу? Тому що ви дуже багато нарікали своїм гравцям, говоривши, що потрібно грати футбол, а не вибігати матч вперед. Я з вами повністю согласен. Я думаю, без того, ми... того, як ми забили, навіть гра була равна. В першому таймі теж саме можу сказати. Особых моментов, что в нашей поле, что в вот, центре не было. Все были в центре поля. Где-то, может быть, больше контролировали мой мяч. Второй тайм начался тоже равный. Потом забили мяч. После забитого мяча, я думаю, ребята начали сохранять свои ворота. Для того, чтобы не пропустить. И немножко где-то... Может быть и расслабились, хотя я не думаю, все-таки может это сыграло злую, злую шутку, та ситуация, которая с нами произошла перед игрой. Потому что очень сложно из такой ситуации выходить и настроиться, когда ты 35 минут приезжаешь, быстро переодеваешься, 15 минут разминаешься. Это, конечно, очень сложно. Поэтому я благодарен им за то, что они вышли как мужики, повели себя. Ну и плюс. Хорошая игра Александр Хорошая команда. Единственное, очень грубо начали играть. Я переживал за то, чтобы поменьше было травм у моих ребят. И так травму получил принц. Дай бог, чтобы она была легкая. И он уже подошел к телезавьях. Потому что ровно через неделю мы будем заведение. Сейчас запитание. Пам'ятаємо, що в минулому розіграші Кубку України такий, ну, майже такий самий форс-мажор трапився з зніправодоросним Дніпром. І тоді Федерація футболу сказала, що такі ситуації не, не вважаються форс-мажором. Але сьогодні якось вдалося все-таки перенести матч на 15 хвилин. Як це вдалося? Вдалося, ну я думаю, вони ж взагалі не прилетіли. Ми-то приїхали. Ми приїхали в Волі з 35 хвилин. Якщо ми задержали 15 хвилин, то не столь. Но, я думаю. Насколько я знаю, что есть в регламенте, ну не знаю, раньше было всегда, что полчаса времени дается по-любому. Если игра начинается в 19.00, то в 19.30 только судьи выходили на поле с командой. А та, которая не приехала, тогда присуждали, делали розыгрыш, и У нас, к сожалению, мы прибыли за 35 минут, поэтому я думаю, ничего в этом нету. Все бывает в жизни. Просто мне сложно судить, я еще раз скажу, но мне очень не понравились действия ваших руководителей команды, Мы позвонили вам в 16 километрах от Александрии. За это было 4 часа 0,5 минут. Можно было предоставить, сказали, автобус выехал. Он ехал час 20 или час 25, так и не приехал. Мы за это время успели созвониться с друзьями, которые привезли электрика, исправили наш автобус и на нашем автобусе приехал. И когда мы подъезжали, вот мы ехали с пригорки, стоит этот мант, который за нами должен приехать, на обочине, увидел нас, он начинает включать повороты и двигаться. Я не понимаю ситуацию, может я в чем-то ошибаюсь, или... но я то, что я видел своими глазами, поверьте, то я вам передаю. Вот это, я считаю, не спортивные дела. Если бы обратились к нам, ваша ситуация, не дай бог, чтобы у вас таких ситуаций не было, я вам даю слово, что все подняли бы на ноги и привезли бы. Мы ехали от а той остановки, где мы были, ровно 20 минут. Мы выехали в половину и без 10 уже сюда приехали. 50 минуты. Я думаю, сложности не было автобус отправить. Даже ваша команда приехала за полтора часа. Отправьте сразу свой автобус, и мы приехали за час. Потому что мы ехали... Хорошо, что мы взяли гандикап этого времени. Я знал, что нужно все равно пораньше, чтобы ребята приехали, побродили, походили, отошли от автобуса. Ну, бог судья. Я всегда говорю, не рой кому-то могилу, потому что сам туда попадешь. Вот такой ему будет ответ. И я свою команду и сам всегда стараюсь и говорю, как бы ситуация ни была, сделай добро, и оно к тебе вернется. Сделаешь зло, оно вернется дважды. Поэтому мы живем по принципу, никому не делай зла, а только добро. Поэтому, может, у нас тут вот и все получается. Я говорю, тоже еще